Самое сложное на первое у мне было психологически, это когда у меня отобрали все деньги, драгоценности, там, документы, телефон. То есть, как вот ты с собой носишь все, что ты боишься потерять. И ты это отдаешь, отдаешь на 10 дней на хранение. То есть это телефон, во-первых, самое главное. Дальше ключи от машины, ключи от квартиры документы от машины, там техпаспорт, паспорт, в общем, ты все, то, что у тебя есть, как бы, ну, считается самое ценное, да, там кошелек, где все карточки наличные тоже отдаешь, то есть вот ты отдаешь, и у тебя остаются только там штаны, трусы, носки, зубная щетка, и у тебя ничего нету вообще, и это, и ты не можешь не позвонить, не созвониться, не связаться, ни куда-то там, ну ты вот вообще, как, такая первая реакция, что ты беспомощный, ну и все, это конец света. И в первую ночь, конечно, там паника наступает, что вот там что-то без меня такое происходит. Глобально, ко мне, наверное, не могут дозвониться. Ну, потому что я думаю, каждый из вас давно не жил без телефона. 10 дней вообще, чтобы не было телефона. И это очень тяжело. Ну, а потом привыкаешь. А потом уже на третий день, там еще, еще диета тяжелая, тоже там ничего не дают, дают есть, но ты ешь там два раза в день, в 6 утра, в 12 дня, и уже это забываешь, уже жрать хочешь постоянно. Потом ты уже на третий, четвертый день жрать не хочешь, потому что у тебя крыша начинает съезжать, уже ты молчишь все время. Уже тебе не до еды вообще, ты думаешь, да еда, да та такая глупость вообще, ерунда. Ну, в общем, вот так вот, так что ну, это прикольно. Ну, здесь, конечно, грузинская авиапасса, она немножко разгильдяйская, Я потом расскажу, почему. Автобусные билеты на сайте Рубикон.